Всем привет! Сегодня решила полный расклад сделать на читалку. Стучит, гремит, торопится. Только начнем с того, что сигнификацию вашу вначале сделаю. Хорошо, девочки? Если резонирует с вами, то смотрим. Если нет, то пропускаем мимо. Итак, девочки, думаем о себе любимых. И посмотрим, кто к вам стучит, что гремит, какая новость идет. Торопится, что придет на самом деле. Сердце, что растревожит. Давайте посмотрим. Это будет уже полный расклад, чтобы прям вы понимали, о чем речь идет. Итак, готовы? Подумали о себе. Итак, какая девочка ко мне сегодня пришла на расклад? Давайте посмотрим, какая ко мне сегодня девочка пришла на расклад. Девочка сидит в одиночестве, закрылась от всех, мечтает девочка вообще как бы счастливчик фортуна, но тем не менее в настоящее время у нее настроение не ахти какое-то зелье. Возможно, выпивает, возможно, есть такое как бы желание напиться и забыться. Вот такое вот. Девочка сейчас такая сама себе на уме. Настроение ноль, желания никакого нету. Думает, что все, что не делаю, все пустое, все ненужное, все какое-то нерешенные какие-то вопросы, которые пока не разрешились. Итак, девочки, если ей проигрывается хоть какая-то часть ваша, то смотрим, что у вас к вам стучит. Или кто стучит. Стучит. Мужчина стучит. Мужчина военный. А возможно, работает с металлом. Мужчина пришел просить денег. Стучит товарищ такой. Знаете, вот человек, который придет жаловаться на свою судьбинушку, да? Человек либо военный, либо работает такой с металлом, может быть врачи, может еще кто-то, вот, кто именно соприкасается с металлом непосредственно. Человек жаловаться будет на свое безденежье и то, что он запутался плохо, и мальчику очень плохо. Вот что стучит к вам. Гремит, какая новость придет, гремит, какие новости к вам придут, что-то новенькое придет. Гремит. Мужчина-то расскажет, деньги, похоже, проиграл он. Говорить будем одно, а на самом деле другое. Итак, продолжение истории про мужчину. Мужчина, похоже, проиграл деньги. Думал, что все будет хорошо, все замечательно, а теперь все сложно, да? Тяжелая ножа инициативы. Взялся за одно, а получилось совсем другое. Мудрости не хватило человеку. И первый раз попробовал, и не повезло. Вот такой вот момент идет, гремит. Вот такая новость. Что торопится, что придет. На самом деле еще к вам в жизнь. Что еще придет к вам в жизнь? Шабаш. Тупик. Сколько? Девчонки, если собирались в дорогу, то немножко придется воздержаться. Или вы это сделаете, именно воздержитесь от поездки, хотели на какой-то праздник поехать, да, пока не получится. Заскучаете от этого момента. Почему? Потому что, видимо, хотели повеселиться, куда-то хотели поехать, да, не получится. Что сердце растревожит? Давайте посмотрим. А растревожит-то что вам настроение? Вот само сердце и выпало. Обалдеть. Так, сердце растревожит. Мужчина опять? Но это, девчонки, другой. Это другой. Проявится тот человек, растревожит сердечко, который какое-то время был скрыт от вас. Отторжение идет. Понимаете, какое дело? Либо вы будете отторгать мужчину, красавчика.
Почему? Потому что какой-то период времени он закрывался от вас на 33 замка. Понимаете, какое дело, девочки? Проявится этот мужчина, появится, сердце ваше все-таки растревожит, напомнит о себе. Возможно, смс-ку напишет и скажет, а я ведь скучал. И все, у девочки все вот так вот колыхаться начнет. При этом прекрасно будет понимать, оттолкнуть бы его подальше не надо. Какой дар на порог положит? Не обязательно этот. Вообще, сама судьба какой дар на порог положит. Угу. Ну, во-первых, девушка заработает, я так понимаю, больше денег, получит какую-то большую сумму денег, отвоюет эту сумму денег девушка. Отвоюет. Вот такой момент идет. Она узнает неприятную новость, и это ту новость, которая была долгое время от нее скрыта. Кто-то от нее скрывал какую-то информацию именно о деньгах. Девушка отвоевывает собственные финансы, и это большая сумма денег. Что навеки уйдет? Что навеки уйдет? Манипуляция, девчонки, уйдут. Сущность, обман уйдет. И страсть. Вы в кого-то влюблены были какое-то время, долгое причем время. И вот это вот прояснится вот эта страсть, страстное желание с этим мужчиной проявляется, что сущность. Человек обманывал, человек подводил, человек подставлял, он манипулировал. И причем вот это, еще плюс ко всему, в этом вмешивается какая-то женщина. Да нет, над вами манипулировали. Это вопрошающая женщина. Смотрите, вы бы хотели наладить мосты, сами лично хотели бы, но нарвались на манипуляцию, обман. Обман, сущность – это обман. Это в первую очередь обман. Это человек, который не владеет собой. Ну, знаете, как это, бесвселился, говорят, да? И вот страстное желание, в общем, вот что навеки уйдет, девочки. Что в сердце покой принесет? Любовь, девчонки, любовь, влюбленность, любовь любовная. Ой, какая прелесть. Ой, девчонки, вот все вот эти вот розовые очечки у вас спадают. Страсть вот эта вся уходит, и к вам приходит любовь. Вы выгоняете из своей жизни человека, который вас обманывал, который сущность, вот видите, марионетка, возможно, игроман какой-то, вот такой вот человек может такой вот проигрываться. Я вам сказала, к вам идут большие деньги. И смотрите, вы вот это, эти страсти, мордасти выгоняете, к вам приходит радуга, древо, урожай и влюбленные. Девчонки, к вам идет настоящая новая любовь. Прям вот любовь любовная. Урожай – это плодородие, да? Это когда получаешь урожай от своего труда, от своих стараний, да? Это блага мира, да? Это удовольствие. Древо – это пустить корни. Пустить корни с человеком. Немножко сумбурно получилось, но я думаю, кому нужно, тот свои подсказки получит. Девочки, вот как-то так стучит, гремит, торопится, вы услышали. Я вам желаю любви, мира, добра, согласия. И пусть каждая девочка, которая смотрит мои расклады, получает массу удовольствия. И самое главное, чтобы у них все проигрывалось. Всех люблю, всем пока.